Дорогие друзья, вот мой новый объект барбекю комплекс. Вот так он у нас выглядит. Барбекюшница, хлебопечка и печка под казан здесь у нас. Здесь столешница, мойка. Выполнено все баварской кладкой. Вот, посмотрите сами, убедитесь, что все чисто, аккуратно. Вот мы затопили хлебопечку. Все так вот разжигаем, проверяем, все работает хорошо, все утягивает. Ну вот, казан мы затопили тоже проверяем, что все работает. Сюда ничего не выбрасывает, все горит ровно, аккуратно, все красиво. Вот так у нас все происходит. Проверяем, затапливаем, что все отлично, что клиент будет доволен. Вот такая у нас барбекюшка, такой сводик у нас красивый. Здесь у нас дровничок. Все классно, все выполнено качественно и профессионально. Все после себя убираю, все вот сами видите, все чисто, аккуратно, никакой грязи, ничего нет, все чистенько.